Платон – друг, но истина дороже. Аристотель. Пусть сапожник судит не выше сапога. Антисфен. Великое несчастье – неумение переносить несчастье. Бион. Даже прекраснейшая из обезьян безобразна. Гераклит. Противоположное излечивается противоположным. Гиппократ. Я тебе, ты мне. Гомер. Дайте мне точку опоры, и я сдвину землю. Архимед. Думаю, затем действую. Биант. Народу много, а людей немного. Диоген. Не делай из мухи слона. Лукиан. Или как можно короче, или как можно приятнее. Против необходимости не властны и сами боги. Симонид. Как много есть на свете вещей, которые мне не нужны. Сократ. Лучшая приправа к пище – это голод. Сократ. Не все же разглагольствовать, каким должен быть человек, пора и стать им. Марк Аврелий. Труден лишь первый шаг. Ворон. Боюсь донайцев, даже дары приносящих. Вергилий. Вижу бороду, но не вижу мудреца. Гелий. Я не тот, кем был раньше. Гораций. Золотая середина. Гораций. Голая правда. Опять же Гораций. Рассказывать басню глухому ослу. Все тот же Гораций. Совесть. Тысяча свидетелей. Квинтилиан. Лучше поздно, чем никогда. Тит Ливий. Дырявого кувшина не наполнишь. Не могу жить ни с тобой, ни без тебя, Марциал. Позволь мне остаться в своем заблуждении, Овидий. Средний путь самый безопасный. Потерпевший корабль крушения и тихой воды боится Овидий. Каков хозяин, таков и слуга, Петроний. Человек человеку, волк, Плафт. Не заставляй себя ждать. Черпать воду решетом, Плафт. Лучше сказать лишнее, чем не сказать необходимого. Плиний младший. Нет худа без добра. Плиний старший. Не все одинаково пригодно для всех пропираций. Упущенный случай редко повторяется. Публи сир. И срам хорош, когда за дело доброе. Публисир. Чужим милее наше, а чужое нам. Публисир. Победа, купленная кровью. Салюстий. Кто везде, тот нигде. У заблуждения нет предела. Сенека. Что у кого болит, тот о том естественно и говорит. Сенека. Жить значит бороться. Сенека. Что естественно, то не постыдно. Сенека. С кем поведешься, от того и наберешься. Все тот же Сенека. Утраченный стыд не вернется. Опять же Сенека. Чужие пороки у нас на глазах, а свои за спиной. Сенека говорит. Сколько людей, столько и мнений. Теренций. Образ мыслей ненаказуем. Ульпиан. На примерах учимся, Федор. Познай самого себя, Цицерон. Привычка – вторая натура, Цицерон. Лицо – зеркало души. Что посеешь, то и пожнешь. О времена, о нравы! И опять же, наш добрый старик Цицерон –